Вкратце я расскажу, что за месяц в Славенске и во всех освобожденных городах вы видите, что вернулась мирная жизнь. Особенно приятно, что очень много детей, много машин. Вчера вечером я приехал и видел, как много людей гуляет по улицам и Краматорска и Славенска. Это означает, что люди уже не боятся здесь обеспечен порядок, безопасность, и можно возвращаться, как правильно сказал, особенно скоро начало учебного года, поэтому всех жителей Славянска, мы и других городов призываем возвращаться в родные пенаты, в родной город и спокойно жить и не беспокоиться о том, что это может повториться. За месяц, конечно, многое еще не удалось, но тем не менее основные проблемы были решены. Вы помните, что не было света, не было здесь воды, канализации. Здесь в общем, ни, ни транспорта, ничего не было. Сегодня это все работает. И вот этот кошмар уже уходит в историю. Информационное агентство Андрей вы только чтобы были в штабе АТО, какая ситуация сейчас в Донецке, в городах и других городах. И вот мы часто слышим от чиновников, что вот АТО закончим 24 августа, не Сегодня 20 мы понимаем, что это нереально. Как, как, там видят ситуацию? Военные действия вести к какой-то там окончание какой-то дате, вы же понимаете, что это всегда вот ущербно. Поэтому понятно, что здесь не должно быть дат. Мы все Желаем, чтобы это случилось как можно быстрее. Конечно же, есть понимание, когда это должно быть закончено, только понимание. Но все еще зависит от того количества боевиков и бронетехники, и другой техники, скажем так, уже там залпового огня, которые пересекают, к сожалению, границу России и Украины. И вот как раз здесь прогнозы, к сожалению, никто не может дать. А так мы видим все равно, что эти города сегодня практически изолированы. И если все будет хорошо, то мы в сентябре должны уже оказаться в родных городах и районах захваченных. Азовский рабочий Мариуполь. Вы недавно у нас были, я не успел задать свой вопрос, а очень хотел. Все мы знаем, как, какие потоки лжи с российских экранов льют на Украину ежедневно, невозможно смотреть. Но когда разговариваем со знакомыми с родственниками в России, говорит, а по Укра... в Украине, говорит, еще больше врут, говорит, чем мы врем. Вы как более информированный человек можете сказать, врут наши СМИ или не врут? Ну это вопрос к вам. Это же вопрос к вам. А, Врете вы или нет? Но, но я хочу а сказать, вы, может, не нет. Знаете, можно как-то там. Э Акцентировать внимание на чем-то, но то, что вот, здесь лжи нету, и все прекрасно понимают, какая там реальная ситуация, то я считаю, что это очень даже некорректно по отношению к тому, что кто-то здесь лжет. Это ну, то, что то, что я вижу и то, что я знаю, оно совпадает. поэтому здесь я никаких, скажем так, искажений больших фактов не нахожу. проблема другая. проблема то, что ведь они заявляют так, так как имеют восприятие этой картины со стороны российских средств массовой информации. и мы прекрасно понимаем, что там идет большое искажение реальности. Более того, мы прекрасно знаем, и это, наверное, ну, знает только тот, там, кто живет в этом городе, и то не все знают, потому что тоже ошибаются, вот знают хорошо военные, знают те, кто контролирует ситуацию, о том, что сегодня происходит ежедневно, на протяжении последних, наверное, двух-трех недель, раньше было в меньшей степени, и раньше были другие средства, не было средств залпового огня, как град, где обстреливаются в том же Донецке, в Горловке, в Макеевке, и с одного района они стреляют по другой район, вот, э, как бы вот, делая вот иллюзию, вот что это, даже не иллюзию, а пытаясь выдать это за действия наших украинских вот, э, военных сил. Это абсолютно не соответствует действительности. Мы знаем, с каких мест и куда они стреляют. Вчера э, заехали э, в район парка Щербакова, где э, Зеленостроя. Зеленостроя э, градом стреляли туда, э, в район аэропорта. Они стреляют по мирным домам, по инфраструктуре, э, пытаясь сделать гуманитарную катастрофу. Но точно в российских СМИ это показывают, как будто украинская армия стреляет по э, мирным городам. А это не соответствует действительности. И у нас постоянно происходит, из Кировского района стреляют по Ленскому району, Ленского района стреляют по Петровскому району, уничтожая дома, инфраструктуру, особенно стреляют по объектам, связанных с водой, связанных с электричеством. У нас в Донецке, это было на прошлой неделе, за один день было уничтожено 300 подстанций. И это попытка отключить электричество в таком огромном городе. Поэтому вот все это имеет, опять-таки, фактаж, и сложно будет кому-то доказать, что это действие украинской армии. Черни Харьков? скажите, пожалуйста, а как Донецкая область сотрудничает с Харьковской областью в плане восстановления инфраструктуры освобожденных городов? Спасибо. Очень активно. Вот в первый день освобождения Славянска, Краматорска, Дружковки. Здесь был губернатор, практически целую неделю он находился здесь, его команды, которые оказывали большую помощь по восстановлению. Мы знаем, что даже во время боевых действий единственная возможность обеспечения скорыми помощи, медикаментами, вот красного лимана и все, что было по соседству со Славянском осуществлялось со стороны Харькова и лично губернатор очень много делал для того, чтобы здесь быстрее оказывали помощь всем нуждающимся и чтобы быстрее восстанавливали инфраструктуру. Здесь помощь Харьковской области была самая большая во всех восстановительных работах. Интернет-издание «Никвести» Дмитрий Булаш. Юрий Сенев, который ранее возглавлял обл. УВД Николаевской области, сейчас руководит милицией Донецка. Оцените его действия и вообще расскажите, как его подчиненные, чем они сейчас занимаются, как участвуют в борьбе с боевиками. Этот вопрос, конечно, более уместно задать начальнику УВД области, да, ожидаю. Моя оценка, ну, дело в том, что Седнев пришел как раз тогда, когда уже была начата охота за администрацией, и нас пытались три раза захватывать, и, в случае, мы успели убежать из гостиницы, и мне сложно оценивать действия Седнева, но вот по моей оценке они недостаточно были эффективны. И я думаю, что необходимо сделать соответствующие выводы по усилению, по кадровому усилению Донецкой милиции. Она сейчас находится в основном по Донецкой области, откомандировано все, кто захотел вот кто не уехал, вот, те должны были написать рапорты, вот, так как это несовместимо. Я считаю, что как только Донецк освободят, мы должны сделать кадровые изменения в руководстве Донецкой милиции. Рассказы, я хотел бы вернуться к перезагрузке местных власти. По вашему мнению, когда лучше это сделать до парламентских выборов, во время парламентских или после? Я так понимаю, что запрос общества есть это сделать до ну, как до парламентских выборов мы ничего не можем сделать. Ну, до следующих выборов местных советов, потому что парламент пока не рассматривал вообще вопрос по перевыборам. Это нам нужно будет инициировать. Я на следующей неделе вот, сделаю, там, думаю, что э, сделаем мы действия. я презентую, сейчас не хочу на этом акцентироваться, но есть общая потребность перезагрузки. Да. Но парламент пока это не рассматривал, что, в общем-то, ну, как бы, считаю, что это, да, считаю, что это не совсем э, правильно. И в инаугурационной речи президент э, обещал по Донбассу сделать перезагрузку. Поэтому надеюсь, что мы этого добьемся. Общались очень многими жителями и Симонов, и Славянска. Э, говорят о том, что очень много осталось тех людей, которые хоть поменяли свое мнение, по поводу ДНР, как так, так вот, да, они перестали их поддерживать. Но в то же ребята, которые сегодня спрашивали, что бы подростки в цветах, в принципе в план, говорят, что их до сих пор везде гоняют, То есть настроения у людей довольно-таки остались прежние антимайдановские, скажем так. Да. Кроме восстановления физически домов, зданий и так далее, какие действия ну, это областная администрация по восстановлению мира в головах людей, по отношению к жителям Украины и так далее, чтобы не возобновить, не предотвратить какие-либо настроения в будущем. Что касается там, безопасности, сегодня достаточно много правоохранительных и других сил в районе Славянска, Краматорска, Дружковки и Константиновки, для того, чтобы сказать, что ситуацию мы контролируем. Это первое. Второе. Ведется постоянная работа служб безопасности по выявлению всех тех, кто занимался организацией сепаратистских, террористических действий, боевых действий. Сейчас откомандировано очень большое количество людей, не буду называть, это не моя компетенция, это компетенция служб безопасности которые как раз и ведут эту работу. Но это что касается больше правовых следственных действий. Что касается мозгов, но ну это опять-таки, это не только там губернатор. Губернатор вот за день может встретиться с вами, с другими. Это общая задача, в том числе и средств массовой информации, доносить объективную информацию, говорить про доброе, говорить о любви, о прощении, потому что Точно тут э, нельзя с пистолетом или с виселицей бороться э, с теми, кто заблуждался, кто был обманут, кто неправильно воспринимал об, там, объективную информацию. Поэтому люди действительно были дезинформированы. Люди по-своему воспринимали Майдан. Они его видели не э, как протест гражданский общества, а как попытка свержения власти, что на самом-то деле не было. Это был гражданский протест против коррупционной власти. Но им не донесли, они это воспринимали по-другому, считали, что вот незаконно там, действовали по отношению к предыдущему президенту, мягко говоря. Поэтому это все вызвало на фоне того, что огромное количество безработных, огромное количество людей с очень низким социальным статусом, это вот взорвало здесь ситуацию. Поэтому первое средство, конечно, это средство общения, средство коммуникации и давать, задача давать объективную информацию со всех сторон. Ну и главная задача это, конечно же, создание новых, новых рабочих мест, чтобы люди были с работы. Если они не будут, э, находи, если они не будут э, иметь рабочие места, то там протестные движения могут возникать периодически. Понятно, что не в той форме, которая была. Я думаю, что в истории это больше не повторится, и все сделают из этого выводы. И у нас будут э, достаточно эффективные правоохранительные органы, достаточно активное гражданское общество, меньше будет заблуждений, меньше будет лжи и дезинформации. Ну и, естественно, нам всем необходимо думать о реформах. Если будут реформы, вот если будет реальная децентрализация, если будет передача власти, то люди не будут видеть врага или нехорошего чиновника в Киеве, они будут сразу же в город Славянск, может прийти и конкретно потребовать от руководства города, как он работает, честно, нечестно, и вот как распределяется бюджет, как используются эти деньги. Это должно быть совместное ваше решение. И тогда уже мэр или представитель исполкома Местного совета или Райсовета вот, не будет показывать на Киев, говорить, что вот там ваше зло, потому что там мы деньги отдаем, а нам не отдают. Тогда все будет на места. Поэтому нам нужно быстрее добиться от Киева передачи полномочий и бюджетной самостоятельности, и управленческой. И тогда эти вопросы исчезнут. Тогда это, все эти вопросы будут активными на местах. Валентина Савенко, телевидение СПЛЮС, город Славянск. Учитывая очень сложные взаимоотношения с Россией, а людей, конечно, волнует вопрос по газу. То есть, будем ли мы с теплом в этом году? С теплом будем? Только будет горячо или прохладно? Мне сейчас сложно прогнозировать. Я думаю, что этот вопрос будет закрыть. Но что касается Славянска, то мы рассматривали как раз руководство, ну пока здесь до конца, вот, честно говоря, не сформировано руководство, но больше я со своей командой ставил задачу, чтобы город Славянск вообще сделать независимым от газа. Здесь достаточно много вокруг лесов, которые периодически надо чистить, есть санитарная вырубка, противопожарная вырубка, более того, весь молодняк нужно про, там прочищать. Вот необходимо создавать здесь пилетные заводы и с помощью того, что сегодня просто пропадает, гниет, обеспечивать Славянск, Красный Лиман, Святогорск и там все прилегающие к этому месту районы совершенно другим видом топлива. И будет полная независимость. Ну я надеюсь, что это можно в течение года сделать. Это небольшая проблема. Вот мы разработаем над этим сейчас с Красным Лиманом с этогорем. Я думаю, что вот в рамках восстановительных работ и там, модернизации экономики нам как раз и нужно будет это сделать, чтобы мы не зависели. Мы этот год переживем. Я уверен, что переживем, найдем возможность обеспечить теплом жителей города. Ну, естественно, конечно же, те системы, которые есть, они не энергоэффективные. здесь половину тепла у нас выбрасывается в стране в окружающую атмосферу. Это огромный-огромный ресурс. И если мы это все сохраним, то даже там полуторное, увеличение стоимости газа не окажется на бюджет давления. Нам, наоборот, нужно снижать абсолютную величину, чтобы она относительно оставалась. А, это Манько, да, врачи тут в Давайте перенесем с наш кабинет психологов с здания исполкома, потому что уже к нему недоверие. Коллеги говорят, большой процент населения, которые до сих пор ждут возврата, ну, сепаратистов, да. Но такое же большое количество людей не признают теперь уже нынешнюю власть. Нет, нелегальной, она избрана нами, легитимной теперь уже. То есть вопрос приблизительно в следующем. Вот вы говорите передачу э, власти и финансов и полномочий на места. Но согласитесь, до следующих местных выборов, ну это в принципе нельзя делать. Но есть такое подозрение, я сейчас говорю исключительно послание, что и после того, как пройдут, допустим, весной местные выборы, ситуация будет такова, что снова нельзя будет им передавать полномочия. Не боитесь ли этого? А кому что передавать, как не вам? Я не боюсь, потому что... Ну... Город должен выбрать нормальную власть. Понятно, что ну, многие популистские лозунги они уже отошли. Я думаю, что гражданское общество более зрелое, что вот это все, все эта трагедия, она чему-то научила. Я не сепаратисты сюда уже не вернутся. Я абсолютно в этом убежден, убежден, да. На самом деле, если есть какие-то симпатики России, но ну, это точно не преступление. Они могут быть, но это все должно быть публично. Я знаю, как вот много страхов вокруг э, того, что там, э, планируют добывать в районе э, славянском ну, а в Александровском районе сланцевый газ. Да? И вокруг этого... Такие вот идут дебаты. И для меня было очень удивительно, когда первый день после освобождения, правда я не первый день был, когда заехали военные, я на второй день был. И мы общались, и там город был в осаде. Там не было хлеба, не было воды, ну, не было элементарных меди, и там больниц, там медикаментов не было. И одни из первых вопросов были вопросы по сланцевому газу. Для меня это было, конечно, шок. Вот так нужно было запудрить мозги что люди реально видели, верили в эту угрозу. И мы понимаем, что это была такая целенаправленная вот, акция «Газпрома», для того, чтобы здесь не было альтернативы. А людей это волновало. Поэтому вот, об этом нужно говорить и убирать эти страхи из головы. В отношении власти, но ну, вы ее выбирали, у меня нету мандата вот так напрямую Менять. Я могу как-то там подсказывать, могу там вместе с вами влиять на них, чтобы они более эффективны. Ну а вы можете нам помочь, чтобы гвардия еще хотя бы постоялась. Да. Мы создадим у вас такую гвардию, что вам точно никто не нужен будет, поверьте. Вот будет идти очищение. И нам нужно делать реформы в правоохранительных органах, что сделают другую более эффективную э, именно правоохранительную систему. Ну и вы должны понимать, что в любом случае э, закончится конфликт, ос, ос, мы освободимся города, но военные уже вот на границе с Россией будут на ближайшие 15-20 лет. И они будут также обеспечивать нам спокойствие. Так что не волнуйтесь, никаких тут э, неожиданностей, случайностей не будет. Ситуацию мы контролируем. Мы понимаем, что некоторые органы, которые должны упреждать это было, работали неэффективно, но это проблема, которая накопилась годами. Это не только проблема там э, полугода, нет, это десятилетиями накапливались э, проблемы по неэффективности работы правоохранительных органов. О ситуации в Донецке на сейчас э, известно, что более 30 человек погибло среди мирных жителей, есть потери среди э, военнослужащих. И скажите, что там сейчас происходит? В Донецке никаких боевых действий между украинской армией или другими батальонами Нацгвардии, Министерства внутренних дел в Донецке не проводится. Все, что погибают мирные люди, это все действия обстрелов террористов. Поэтому боевые действия происходят дальше, они в Иловайске, в районе там За Ясиноватой, в районе э, Юга-Макеевки, вот, в Донецке нет. То, что гибнут люди в Донецке, это целенаправленное уничтожение мирно, мирных жителей Донецка. Это попытка создать гуманитарную катастрофу и обратиться к руководству России за помощью. Это вот та операция, которая, к сожалению, реализовывается сегодня в таком огромном многомиллионном городе. Как освобождать? Есть понимание у военных, они знают, как это делать, и я думаю, что они это реализуют.